Всем привет! В сегодняшнем видео небольшой обзор USB Safety Tester J7T, также его инструкция по эксплуатации, как изменять настройки, как сбрасывать и тому подобное. Вкратце, что такое Safety Tester J7T? Компактный тестер для проверки и тестирования USB портов в различных устройствах. Наиболее распространенный вариант применения тестера J7T это тестирование пауэрбанков, блоков питания и прочих зарядных устройств, где в качестве выходного разъема используется USB порт. Давайте перейдем к обзору внешнего вида данного устройства. Вот такой вот имеет вид. В принципе, стандартный для большинства подобных устройств. Есть кнопочка Key, надпись, здесь экран, входной, выходной порты. Смотрим на обратной стороне устройства. Идет надпись с техническими характеристиками и возможностями устройства. Итак, краткие технические характеристики J7T. Диапазон рабочих напряжений у нас указан от 3 до 30 вольт. Рабочие токи от 0 до 5,1 ампера. Тестер совместим с различными зарядными системами, в том числе Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, Apple Voltage Range. Выходной разъем выполнен в виде стандартного USB 2.0 разъема. То есть здесь ничего особенного. А вот входной штекер выполнен в виде сдвоенного решения. Достаточно удобное тем, что в зависимости от того, как расположен USB порт, мы можем вставлять устройство любой стороной. Таким образом облегчить доступ к чтению дисплея, независимо от расположения порта. Перейдем к, собственно, включению устройства. По умолчанию при первом запуске у меня отображается вот такой вот режим. Это, можно сказать, так, режим тестирования USB порта на наличие сигналов на его контактах. Однократное нажатие переводит дисплей, отображение на дисплее в другой режим. Здесь мы видим уже значение емкости, замеренной за какую-то единицу времени после последнего сброса. Энергия, переданная в ватт-часах. Температура устройства. Тут сразу стоит обратить внимание, что по умолчанию может произойти так, что вот этот экран включится не на английском языке, вот как здесь, а на китайском. Для того, чтобы сменить язык с китайского на английский, нужно 6 раз нажать кнопочку Key непрерывно. И вот я перешел на китайский и вернулся назад на английский. Снова нажимаем Key. Третий вариант отображения информации. Здесь большими буквами, большими цифрами выведены вольты, амперы. А также указано, здесь показывается значение потребляемой мощности. Сейчас подключим какое-то устройство, чтобы была нагрузка. Вот видим значение в ваттах, которое потребляет данное устройство. Здесь идет суммарно потребленные ампер-часы с момента сброса и эквивалентное значение в ватт-часах и время после последнего сброса. Переходим к значению кнопочки Key в разных режимах. Как вы уже поняли, одно нажатие служит для переключения между тремя экранами отображения информации. Двойное нажатие сбрасывает миллиампер-часы, то есть значение емкости. Тройное нажатие производит то же самое, но со значениями энергии в ватт-часах. То же действие с кнопочкой Key 4 раза, происходит сброс времени. 5 нажатий приводит к активации настройки таймера. Начинает мигать OFF, и мы однократным нажатием двигаемся. AO это интеллектуальный автоматический режим. А дальше вот временем по часам. Чтобы вернуться назад, надо двойное нажатие делать, тогда будет идти время значение в обратную сторону. И пару слов о значении вот этого режима. OFF по умолчанию будет выключен, АО интеллектуальный режим с
Суть работы которого заключается в том, что если в течение последнего часа работы энергопотребление падает ниже 2 Вт, то тестер автоматически отключает зарядку во избежание перезаряда. Все остальные значения — это значения от 1 до 24 часов, шагом 1 час, по истечении которого тестер отключает нагрузку. Чтобы значение активировалось, просто ничего не делаем, и через 2 секунды оно активируется. Так, и уже упомянутые 6 нажатий кнопочки Key производит к смене языка между китайским и английским. При длительном нажатии происходит сброс всех параметров одновременно. Дальше перейдем к системному меню тестера J7T. Для этого необходимо выключить его, если он включен, зажать кнопочку Key и зажатая, удерживая ее, подключить к источнику. Мы зайдем в системное меню, в котором будет настройки для калибровки и различных ограничений. Переключение между разными экранами происходит единичным нажатием. Двойное нажатие активирует изменения. Если активация самого значения происходит автоматически, если мы ничего не делаем. Первых 2 экрана — это экраны калибровки. Сейчас я с ними ничего не делаю, с этими экранами, так как для калибровки необходимо иметь эталонный источник питания и эталонную нагрузку. Соответственно, питание должно быть 5 вольт, а эталонное значение нагрузки 2 ампера, чтобы произвести успешно калибровку. Дальше переходим на 3-й экран. Здесь у нас идет больше 30 вольт по умолчанию. Это значение максимального напряжения, при котором тестер отключает нагрузку. 4-й экран минимальное значение напряжения устанавливает. Тот же самый, только уже нижняя граница. 5-й параметр задает максимальное значение потоку для отключения нагрузки. Следующий параметр — это коэффициент измеряемой емкости в миллиампер-часах. Отображается на 2-м экране в режиме измерения в скобочках рядом с миллиампер-часами. Этот коэффициент служит для корректировки значений с учетом разницы номинальных напряжений на USB-выходах и контактах аккумулятора, например. И 7-й экран. Здесь информация о производителе, сайт и какой-то номер телефона, по-видимому. Так, чтобы изменить сами значения, необходимо сделать двойное нажатие. Поэтому одинарное нажатие для переключения между экранами необходимо делать с паузами. Вот давайте изменим этот коэффициент. Двойное нажатие. Одинарное нажатие уменьшает, двойное нажатие увеличивает, одинарное уменьшает. Чтобы значение сохранилось, ждем 2 секунды, пока перестанет мигать и звуковой сигнал подтвердит действие. И на этом практически все функции я уже рассмотрел. Последняя функция — сброс к заводским настройкам. Так, для этого необходимо на 1-м экране сервисного меню без нагрузки нажимаем и удерживаем кнопку до звукового сигнала, а также появление надписи Reset. Все. Устройство перегрузится, и после этого любые изменения, которые были произведены, сбросятся на заводские. Выход из любого меню, в том числе из сервисного, происходит исключительно отключением тестера от питания. Подводя итог, могу ответить, что в целом прибор неплохой для тестирования пауэрбанков, зарядников и других устройств с USB-портами. Имеет хороший уровень точности для получения объективных данных. Могу смело его рекомендовать к покупке. По всем вопросам задавайте комментарии. Понравилось видео, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Спасибо, что смотрели. Всем пока.